Как лучший в мире станок для сидения. В чем преимущество? Преимущество — спущенное бедро, верховая посадка. Верховая посадка. Анатомия так устроена, что нога не хочет находиться под 90 градусов, она хочет 120 примерно, 110-120. Соответственно, ты видишь, что все эти кресла для летчиков, кресла, машина, те самые укладки у космонавтов, они все с таким бедром. А позвоночник как центрируется, вот когда такая посадка? А вот он естественным образом центрируется, потому что это естественное положение бедра. Бедру сложно быть выпрямленным, как ни странно, да, и сложно быть согнутым.